максимально хлопнуть ее быстро. Это еще мала, есть такие штуки вот такой длины. Продается в свободной продаже, это демонтажный инструмент, универсальный. Это и молоток, и гвоздодер, и фомка. И мы развенчаем и еще один миф. Красиві, дорогі, зламостійкі двері привертають увагу зламника. Помиляйтесь, навпаки, привертають увагу зламника дуже дешеві, дуже слабкі двері. Приховалися за такими дверима, і зламник подумає, що там брати нічого, це міф. Зламник зайде, він забере навіть на вам та зробить негарну ауру в квартирі. Закриваємо наш екземпляр. Замочки працюють. Один из вариантов это взять что-то помельче, вот такую штуку, вот такую. Честно говоря, даже не знаю стоит ли эта дверь даже вот такого примитивного инструмента. Это и тот пациент, который абсолютно дохлый, абсолютно никакой жесткости. У нас есть дозвил от властника этой квартиры, но от компании Monolith тут чекают на месте. Подавляющее большинство дверей, эпицентры гипермаркеты двери. Перечислять бренды, перечислять какие-то города, в каких они производятся, это не имеет смысла. Это все под одну копирку сделанные жестянки, которые там либо с вас берут дополнительные деньги за какие-то именитые фирмы замков, но на самом деле это не меняет сути. Эта дверь как преграда абсолютно никак не увеличивает время проникновения на объект. Ну, плюс-минус, там, максимальный, там, другой, ну, может, третий класс зламостійкості и все. Самая высшая ступень, на которую наша компания рекомендует вступать нашим заказчикам, это четвертый класс защиты и выше. Потому что такие двери, они просто даже не становятся поводом для того, чтобы их сломать. В Киеве там 50 дверей вскрывают за сутки, по статистике. Это двери, в которых нет ни одной двери четвертого класса и выше. То есть это двери, которые сами по себе были провокаторами для того, чтобы их вскрыли. Двери с масс-маркета это самые первые провокаторы. То есть поменяв дверь от застройщика, на двери с масс-маркета поводом послужит не то, что у вас находится дома там какие-то десятки или сотни или миллионы долларов, поводом послужит именно слабая дверь. Поэтому двери у четвертого класса защиты это уже та ступень, с которой начинается момент, когда воры уже просто-напросто их на них не тратят время. А мы сами с четвертого класса начинаем працювати. Если вам не потрібні такие двери, бывает таке, мы не навязываем. Угу. У вас есть там консьерж, есть видеонагляд, хотя по видеонагляду еще никто Никого не поймали. Кепки. Дуже погане розрішення, відео. Сэкономив какие-то средства, вы себя в первую очередь ставите в зону риска, что ваша дверь рано или поздно послужит поводом для того, чтобы ее сломать.